Відпочити на дачі або порибалити біля річки – усе це було б прекрасно, якби не комарі. Комахи не тільки псують відпочинок, їх укуси можуть передавати тяжкі хвороби. Перед комарами усі рівні, вони кусають і дорослих, і дітей. Цього літа шкідники вже розпочали сезон полювання. Запитаємо у татарбунарців, як вони борються із надокучливими комахами. Комары? Лично для меня, для моего ребенка, если честно, я применяю способы просто обычным кремом, которые защищают от укусов комаров. А по поводу, если там кто-то боится химии какой-то, то это можно не бояться. Есть специальные детские крема на основе алоэ веры, которые защищают ультрафиолетовые лучи даже. Но так, в принципе, не жалуемся. Но этого хватает, они эффективно защищают ребенка? Да, эффективно, если честно, на 24 часа в сутки. Мое средство борьбы с комарами, наверное, самое древнее. Это ладонь, правая или левая. Я их либо так, либо так. Эффективно? Все. Ну, да. Помогает? Да, спасаемся только так. Беспокоят. По-разному борюсь, в зависимости от ситуации и от количества комаров. Если много, использую химические средства разных торговых марок. А ребенка стараюсь мазать народными средствами, такими как звездочка или вода с содой. Вот так и боремся. Иногда руками. А что более эффективно, народные средства или все-таки химия? Народные средства эффективны уже после укусов, чтобы снять воспалительные процессы. А химия, наверное, для того, щоб вони не садились. У нас комарів немає. У нас двері закриті, решетка, сітка на вікнах. І коли з'являється, ми його, звісно, вбиваємо. Все, комарів у нас немає. Ну, я, в принципе, рыбак. На рыбалке я борюсь с комарами при помощи различных спреев. А дома Раптор. Это единственное толковое средство, которое помогает мне в борьбе с комарами. Эффективно помогает? Эффективно. Ну и, естественно, самое хорошее, идеальное средство – это хлопушка. Убивать их надо, гадов. На данный момент очень помогает жидкость Раптор. Большая баночка, например, ее хватает примерно на 2 месяца. Мы ее буквально не выключаем, она полностью всю ночь работает. И буквально очень отличный результат. Обычно. Одеколоном гвоздика. Помогает эффективно? 100% помогает, и причем отлично. Запах, правда, не очень, но убивает наповал. Никакой химии, и никто больше не пристает. Вместе с комарами. С комарами борюсь следующим методом, с помощью ароматических палочек. Вечером поджигаю, они дымят, комары улетают в неизвестном направлении. Эффективно? Эффективно 100%. Советую, кстати, всем, я не знаю, как насчет рейда, ним не пользовался, не знаю, но хватает палочек. А какими-то химическими средствами, народными методами, может быть, не пробовали? Народный метод мне подсказали, одеколон, вот старый одеколон подходит. Я на море ним спасался. Обыкновенный одеколон, старый, русский лес, Сашка, да? Я не помню, что там было, он такой красный. По-моему, гвоздика. Гвоздика он назывался, да. На море я не мазался, допустим, очень эффективно помогает. Да, запах есть, чуть-чуть неприятный, отпугивает всех, но зато эффективно. На море вечером то, что надо.